Субтитры создавал DimaTorzok

можете нам рассказать ситуацию, в которой вы побывали? То есть где были? Везде мы были. Были в Краснодон, из вот. рядом там стояли, занимали высоту. Именно Послед... в разных точках мы бывали. Но последняя Дьякова, да? Да, последняя мы да. в Дьяковом Очень много здесь ходило слухов о том, что значит, не могли к вам 19 дней доставить еду, питание и ну воду да реально реально было не было ни, ни еды не было ни боеприпасов вообще не было не, не могли доставить вообще реально реально пацанам воду возили с болота с болота возили был бывало такое привезут сухпайок один один на пять дней то, что то что сбросят парашютами ну, с самолетом доставляли, больше доставляли боеприпасов, но никак не еду, и реально боеприпасы скидают те, что не надо, а те, что надо, их нет просто-напросто. Скажите, как встретилась Да, конечно, Россия встретила нормально, ну, конечно, ощущение было, как, как собакам. Вот. Ну так, ну больше. Да, приняли, они нас ждали, оказывается, ждали, потому что когда я стоял на посту, вот, я слышал звук бензопил, удары молотков за посадками, а за посадками именно уже идет русская территория. Вот. И они готовили это раньше, раньше. Всего целый городок делали именно для нас. И когда мы прибыли туда, вот, да, накормили, <coughs> уложили все, все как это полагается. Вот. Поспали немного, поели немного и отправили уже домой. А как вышло так, что пересекли границу с Россией? реально, реально выхода не было, выхода не было в чем. некоторые наверное, подорвались, командир батальон, батальона наш собрался и уехал, просто бросил всех, не сказал, куда он, что он, чему он, поехал на прорыв, все бросили. именно реально, реально нам нечем было оставаться, Вы, вынуждена. Просто покинули, потому что нас посыпали постоянно. Из шахты. Шахты нас поливали огнем постоянно. Артиллерия или стрелковая? И артиллерия, и стрелковая, и снайпера работали по нам. Танки есть у них. БТР, не, БМПшки есть, тоже же самое. Именно именно реально. У них техники больше, а, чем у нас. Да. А скажите, на ваш взгляд, э, война идет с ополченцами или с регулярной российской армией? Не, как э, говорят, что эти ополченцы, ополченцы, вот, это простые шахтеры. Ну, как может простой шахтер уметь, уметь стрелять с миномета, уметь стрелять с, с этого, с танка? Вот. Реально, реально, там все наполовину и русские, вот, и и наши.